без вода, говорит командир корабля. Послушать информацию по маршруту. Высота нашего полета 11 тысяч метров. Скорость полета 790 км в час. Протяженность маршрута составляет 3500 км. Сейчас наш полет проходит над Каспийским морем. Мы будем пролетать города Качкала, Башкирия, Обзор. Расчетное время прибытия вокзале 21:30 местного времени. Благодарю за внимание. Але звичайно це все так безпеки, високого машинного авто, яка вже триває. Якщо нам це готово, але нам meters of speed is 180 per hour. The distance to Antalya 3000 kilometers. We are currently flying our Caspian Sea